Точка 13 пола, без зайвых предметов, пожалуйста. А это кто с вами? А вы военные? Вы военные? Будь ласка, мы же не знаем. На наоборот, пожалуйста. А, а вы военные? Или? Мы вот так гуляем. Формы. Вы же я ж не, вы... не знаю. Я, я, не знаете, я думаю, что военные. Есть и исковый хиток. Есть и документы, наказ команданта. Ну то вы скажите, вы военный, да, что да, вы... Да, да, да. Не да, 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 скажите, военный. я военный. Да, все, понятно. А, как вас зовут? он, Владислав Сергеевич, я же отказавлялся. А, Владислав Сергеевич, вы признаете Конституцию Украины? Так, конечно. Согласно статье 5 Конституции Украины, власть принадлежит народу, правильно? Еще раз. Согласно Конституции, статье 5, Конституция Украины, власть принадлежит народу, правильно? Народ осуществляет свою власть прямо и через органы державной влады, правильно? Так. Согласно статье Конституции 17, военные не имеют права принимать участие в ограничении прав и свобод. Я вам прошу вас пресечь данное нарушение в лице этих военных. Нарушение конституции... на данный момент? Они находятся при том, что нарушают... Э, при ограничении прав и свобод граждан. Они не Они с вами находятся, Владислав, то есть они уже нарушают конституцию Украины. В том, что вы меня остановили, а они нарушают мое право на... Э, Доброе. Не, вы их должны задержать. За что за три на за, за нарушение Конституции статьи 17. Что вы тут они что порушены? Статья, гуглите, значит, если вы не знаете Конституцию, статья 17 Конституции Украины. Военные не имеют права принимать участие в ограничении прав и свобод. Все, вы меня остановили. Они с вами находятся. Вы ограничиваете на данный момент мое право на свободное передвижение. Вот, они с вами находятся. И они земной, они я... с вами... Я... Вы, вы из одной машины вышли, Владислав. Вы из этой машины вышли? А, да. Вот. Соответственно, они... Да говоришь... они будут ручкаться. А у... у него, кстати, есть оружие, и он будет в следующем преступлении принимать участие, применять его. Ну дайте, а ваши документы. Это просьба? Что, Что, Это моя а, Согласно чего сошлитесь на норму закона? видно статьи 32 и 2 законы Украины про национальную полицию. М Для того, чтобы у вас была... Оба... Ну, для того, чтобы вы могли законом вымогать, согласно 32 части 2, у вас должны быть пункты части 1. Какие у вас есть пункты части 1? Понятно. Владислав, согласно кабинета министров 1137 служебное удостоверение полицейского это серый пластик сзади написано удостоверение у вас не такое удостоверение мандата на власть у вас нет это посвящение выдала мне держава я же не сам себе его купую, вы разумеете вам тоже какой-нибудь фантик показать вы не проверяйте ну, документы я... <coughs> не я вам фантик рады, такой know, покажу как у вас мы покажи такие я вам фантик любой покажу ты чего ж тут да потому что у вас не удостоверение полицейского у вас фантик я вам поясню я... Мне без разницы, кто вам чего выдал. выдал Мне без разницы. Мне должно быть по закону. 11.37 кабинета министров Украины. На нем четко написано. Серый пластик сзади написано удостоверение. У вас там какая-то полис написана и синий пластик. Покажите, будь ласка, ваши документы. Это просьба. За не знаю, не вижу туда законной вымоги. Это За законная вымога. Ну, сошлитесь на норму закона, об обгрунтуйте, Обгрунтуйте ее. Особо. віком від 25 до 60 років угу. в умовах дії військового стану. Согласно Конституції України з 29.08.24 Верховна Рада України прекратила легітимні свої повноваження останнього созива. Стаття Конституції 76 Ну, дайте, я не буду выполнять незаконные требования. Это законно вымогать. Нет, это незаконное требование. Это моя законная власть. Я еще раз, Владислав, говорю, это незаконное требование. У вас соглас... Да у вас мандата на власть нет. Скажите, вы будете применять оружие в следующем своем преступлении? Да что тут Ну вы вооружены, я боюсь вас. Вы вооружены или это просто пугач? Моя вот, соответственно, я интересуюсь. Я интересуюсь, в следующем преступлении вы будете применять оружие в отношении меня? Я не понимаю, до чего стосуется данное питание. А ролики... Тогда, Владислав, мы по -по закончим. Я задержан. На данный момент нет. Надайте Все, спасибо. До свидания.